Новый год мы встречали, вот я выходил, и вот перед носом котлован был. 5 разрыли, значит. Ведь, обращаясь к чиновникам, мы иногда получаем такие ответы, связанные с тем, что денег нет на какие-то проблемы, надо деньги экономить более эффективно. А здесь мы наблюдаем странную картину. В понедельник положили свежий асфальт, правда первый слой, но все равно положили. Но буквально в пятницу уже его в 2 местах раскопали. Другая команда, которая приехала, получается, что несогласованность действий властей в отношении, допустим, каких-то работ, которые проводятся вот на территории Перекопского городка. Раскопали очень серьезно. Понятно, что они использовали момент проведения труб к домам, но, извините, предупредили бы раньше, не положили бы асфальт. Вот это же все-таки деньги из бюджета, которых мы стараемся экономить и пускать на все полезное для людей. А в результате получается проблема, связанная с тем, что деньги улетают из нашего кармана. Эта магистраль к новым домам была положена октябрь, ноябрь, декабрь. Потом ее заменили, потом положили времянку, имеется в виду и щебни. Потом этот щебень вывезли, завезли новый, черного цвета, заасфальтировали первый слой и через буквально 2-3 дня его раскопали. Спрашивал работникам, я говорю, а в чем дело-то, почему такая рассогласованность? Да мы вроде бы предупреждали бригаду, которая вот занималась прокладкой дороги, подготовкой и прокладкой. Вот. Но тем не менее, их не услышали, не поняли и так далее. Все проложили.